человек, остановись, взгляни на гору, на Голгофу, распятый Бог в венце висит. Взгляни на гору, на Голгофу, распятый Бог в венце висит. Пронзили гвозди руки, ноги, из ран текла святая кровь. Никто не разделял с ним горя, никто не клал к подножью роз. Прохожий, слышишь ли, всмотрися в его прекрасное лицо, прощая злобство мира. Христос молился горячо, прощая злобство мира. Христос молился горячо. Взгляни